Всем привет! Добро пожаловать на канал Ламия. У нас с вами отливочка на воске. Посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Обязательно подписывайтесь на канал. После просмотра видео ставьте свою реакцию. Буду благодарна вам за ваши отзывы и комментарии. Если вам нужна консультация, личная консультация, контакты есть в описании этого видео. Итак, что у вас на пороге? Смотрите, какая у вас связка идет, события, как жемчужинки на ниточку нанизываются. Развязка какой-то сложной ситуации, скорее всего, что события сами вас вытолкнут в нужном направлении. Это может быть развитие, стремительное развитие ситуации, например, что-то у вас стояло, не двигалось, ни вперед, ни назад, да, вот в ближайшее время события вытолкнут прям, или ситуация само собой разрешится, дойдет до логического окончания. Также руна Лагус. Это эмоции, это вода, это ваша интуиция, да, это какая-то информация, которую прям вы будете получать, как избыток идет, да, то есть нужно будет включать свой фильтр и отсортировывать, что вам нужно, что не нужно. Также лицо женщины прорисовалось, в ближайшее время проявится женщина, очень суетливая, она тут как мышонок прорисовался, да, которая или мелочная, или суетится, переживает, может быть у нее какой-то стресс, паника, напряжение, да, вот она копошится со стороны в сторону, что-то бегает, как немножко нагнетает ситуацию, да, и вот это лагус, это эмоции, тут может быть, как знаете, эмоциональный разговор с женщиной, но могут быть и какие-то бытовые вопросы выясняться с женщиной. И еще двоечка, как две монетки, это финансовые операции, поступления, но тут идут переживания из-за финансов. Переживания или же вы будете тянуть и, как знаете, топтаться на месте. Сейчас оплачивать или потом, делать покупку или нет. Вот что-то вы сомневаетесь, но в конце концов придется сделать покупку, да, или какую-то инвестицию. Так, что у нас еще рисует отливочка наша? Маленький ребенок прорисовался, прям годовалый. Это действительно тема детей. Тут может быть переживание из-за детей, из-за финансового обеспечения детей. Может быть обучение или какие-то покупки, или же определить в детский сад нужно будет вашего ребенка. Если тема детей для вас сейчас не актуальна, то, скорее всего, это ваши начинания сейчас, которые будут требовать вложения инвестиций для дальнейшего продвижения. Вот вы на каком-то начальном уровне долгое время плавали, да, вот шаткая позиция у вас была, и теперь вы понимаете, что чтобы вырастить, например, ваш бизнес или чтобы монетизировать ваше хобби, какое-то увлечение, вам нужно вложиться еще больше ресурсно в этот проект, чтобы запустить его. Результат от запуска этого проекта получите немножко позже. Так, одну историю нам свечка рассказала. Смотрим, что дальше идет. Что же у нас? Свечка-то не рассказывает. А ну, свечка, расскажи нам. Какие события на пороге, к чему готовиться в ближайшее время? Мужчина в форме, прям с бабочкой или с галстуком, деловой, да, какой-то прорисовался. Это может быть и нотариус, юрист или же госслужащий, военнослужащий, да, вот мужчина, с которым у вас в ближайшее время будет контакт, взаимосвязь. Может быть, вы будете обращаться к мужчине, или же тут осторожно будьте с какими-то проверками, да, может быть, к вам. Тут, смотрите, мужчина прям на колесах едет. Ну, тут интересно, как мусорный бак на колесиках. Что-то не знаю, что он прорисовался. Мужчина, который, не знаю, очищает что-то, делает зачистку или собирает что-то, да, вот этот бак, это как контейнер, куда он скидывает все, что ему нужно. Также телефонная трубка, смотрите, телефонный звонок, важный телефонный звонок или разговор. В ближайшее время будет, может быть, информация придет вам на телефон,
которую вы ожидаете по двоечке, второе число или же в течение 2 дней. Ну, самое быстрое это может быть 2 часа после просмотра данного видео. У кого-то тут привязка прям к телефону, не отходит от телефона, потому что боится пропустить звонок или сообщение, важное сообщение. Человек прорисовался в образе дьявола, то есть человек, который, знаете, как бес попутал, говорят. Человек, который хочет вам, а, который хочет сбить вас с толку и, может быть, дает неправильные советы. Для чего? Для того, чтобы для себя взять выгодную позицию, потому что он видит вас конкурента. Может быть, вы с ним советуетесь или рассказываете ему о каких-то своих планах и намерениях. И прислушивайтесь еще к и его советам. Да? Вот тут сейчас нужно немножко закрыться. Если вы чувствуете, да, что в вашем окружении есть такой человек, который... Это может быть и ваш напарник, да, это может быть и, не знаю, какой-то родной человек и близкий человек для вас. Плохое самочувствие у женщины, она аж согнулась тут или от холода, да, вот женщину как будто бы знобит, или же какая-то дрожь, да, вот как отравление или интоксикация какая-то идет, да, или это еще может быть психосоматика, да, вы что-то близко к сердцу взяли, какое-то событие, или же переживаете за что-то, сильно переживаете, да, что женщину прям трусит. Но трусит это может быть еще и неуверенность, да, трусость, неуверенность, то, что нету пока что у вас сил на совершение действий. Поэтому отложите пока что. Посмотрим, что еще нам Светочка расскажет. Что стучит, что гремит, что на пороге у вас стоит. Отечность или какая-то припухлость у вас есть. Как, знаете, шишка набита. Или это может быть шишка метафорично, то, что вы одни и те же действия совершаете, а получаете один и тот же результат. Уже прям шишку набили себе. Это могут быть одни и те же отношения повторяющиеся, одни и те же какие-то рабочие моменты. Сделайте паузу, отойдите в сторонку, да, посмотрите, что вы делаете не так. Или что вы делаете постоянно одно и то же, да, что приводит к таким результатам. Или это может быть, знаете, как мозоль водой набрался или ожог, да, поэтому будьте аккуратны. Лягушка, смотрите, в водичке прорисовалась. Ну, лягушка это к удаче, да, если рассматривать ее со стороны фэншуя, к финансовой удаче, благополучию. Поэтому в ближайшее время, как знаете, звезды сложатся так, что к вам удача повернется лицом. Именно в финансах. Вот лягушка несет за собой монетку. И прям дождик, вот монетный дождик. Какие-то финансовые поступления, удачные вложения, покупки, инвестиции. Вот что по поводу финансов, отливочка говорит, сейчас все хорошо, даже лучше, да, чем было у вас до этого. Но это какие-то единоразовые могут быть выплаты или удача, да, то есть это не будет продолжительно, это будет у вас какой-то, не знаю, день-два или какой-то момент, шанс, которым нужно будет воспользоваться. Может быть, вы удачно продадите какую-то недвижимость, да, или вещь, и получите за нее очень хорошую прибыль. Так, смотрим, что еще у нас. Десяточка, 10 число или в течение 10 дней показаны ровные события, да, вот, или до 10 числа у вас выравниваются события. Также знак вопроса. До 10 числа нужно будет разрешить этот вопрос, да, то есть вы будете решать, принимать решение до 10 числа или 10 дней, на протяжении 10 дней. Так, хорошо, давайте посмотрим, что же у вас
За спиной отливочка говорит. Иголочки у нас прорисовались. Это какие-то сглазы, негативчик, который к вам поприлипал от других людей, да, кому-то вы дорогу перешли, кто-то очень сердится, сердитое такое состояние у кого-то. Ну и смотрите, в прошлом показано 3 человека проделывали один и тот же путь. Вот один человек, второй и третий, как паровозиком. Или вы кого-то тянули за собой, взбирались на гору в прошлом. К чему вы пришли? Ну, у вас тут какая-то тема соперничества, конкуренции. Или же, может быть, в прошлом вы рассчитывали на чью-то помощь, которую вам не предоставили. Ну, тут каждый сам за себя, да, получился. Вроде бы начинали вместе, а получилось, что каждый сам за себя. Так, и смотрите, в прошлом вы еще оставили отношения, там незавершенные отношения. Что-то еще будет возвращаться с прошлого или кто-то, потому что много-много сердечек таких мелких-мелких прорисовалось. И мужчина, который, смотрите, женщина стоит, и мужчина, который преклоняется перед женщиной, просит прощения, или же, знаете, как будто бы у него сейчас происходит переоценка. Он понял, что он сделал, понял, что было не так, да, и ему хочется сейчас попросить у вас прощения. Может быть, мужчина, который несколько раз просил у вас прощения, но вы все-таки его не простили, потому что вы тут такая гордая стоите. Ну что ж, благодарю вас за просмотр. Смотрите, у нас еще знак вопроса. Вот так вот прорисовался. Все-таки в ближайшее время вам нужно будет принять решение. Потому что есть какое-то недопонимание, что делать. И нужно будет развязывать, да, паутину, закладывать какие-то действия. Благодарю вас за просмотр и до встречи в следующих видеопрогнозах.